Добрый день, Лейлла Калибековна. Согласно информации, которая была опубликована в Швейцарии, вы стали в центре, оказались внимания процесса, который в швейцарском суде сейчас происходит по поводу активов Динары и Тимура Кулибаевых. Не могли бы вы нам более подробно, что ли, какие-то детали рассказать о том, что реально сейчас происходит с этим иском? Добрый день, Алексей. Ситуация такова, что это просто реакция швейцарских средств массовой информации на мой иск в отношении Динары Кулибаевой по, как пишется в газете, деликатному делу. Суть дела такова, что под давлением в Казахстане, когда я работала и развивала свой частный бизнес, оказалась под давлением Тимура и Динары Кулибаевой и вынуждена была по очень условной цене продать свой собственный бизнес. А зачем, собственно, им понадобилась сеть бутиков после того, как владеют крупнейшим банком в стране, там, всей нефтью страны? Я должна сказать, что эти бутики были люксовыми бутиками, представляющими серьезные мировые бренды. Это, были бренды группы Richemont, в которую входят такие известные часовые марки и ювелирные дома, как Cartier, Van Cleef, Vacheron Constantin и многое другое. Естественно, это всегда привлекало внимание. Клиентами таких бутиков всегда являются успешные и обеспеченные люди, и что не было исключением, и в Казахстане. И, основными главными клиентами бутиков Вилет являлась семья Кулибаевых. Чета Кулибаевых и Тимур, и Динара Кулибаева очень нравился этот бизнес. Они попытались составить конкуренцию, приглашали для этого российскую компанию, одну известную российскую компанию, которая прямо ставилась задачей выдавить меня из этого сегмента рынка в Казахстане. Но этот известный, им предлагалось демпинговать цены, и, но вот эти профессиональные люди, можно так сказать, и достаточно масштабный у них бизнес, они посчитали это, можно сказать, некорректным, может, для себя неинтересным, и они просто сказали, что цены в магазинах Вилет более чем корректные, очень профессиональные, они соответствуют мировым стандартам и даже несколько, так сказать, комплементарные к казахстанскому покупателю, и что если даже они войдут на этот рынок, их цены будут на порядок выше. Поэтому вот этот план на тот момент Кулибаевых не реализовался, и они пришли, так сказать, им очень нравилось, и у их ближнего окружения, бизнес-окружения, с которыми они вели совместный бизнес, был бизнес ритейлов. И, в общем-то, видимо, можно предположить, что это было очень интересно. Это было в концепции развития, видимо, бизнеса, аффилированных компаний Кулибаевых. Плюс это было для семьи очень привлекательно. И, как потом время показалось, это было интересно. У них были долгосрочные какие-то такие планы в отношении Вилет, так как это была компания с прекрасной репутацией, видимо, швейцарская компания. Да, вот мне кажется, что, говоря о перспективах, собственно, бизнеса в Казахстане, есть какой-то элемент в том, что привлекательности этого бизнеса, в том, что компания сама по себе швейцарская, и это, может быть, позволит, как-то легализовать свою репутацию, свои капиталы в другой стране. Я сейчас говорю вообще, в принципе, об общем тренде в бизнесе, характерном для всех постсоветских стран. Вот этот элемент здесь был, с вашей точки зрения? Конечно, безусловно, был, потому что, здесь я ничего нового не скажу. Рахат Алиев в своих интервью и в своей книге написал, что интересы Динары Кулибаевой всегда распространялись на Швейцарию. Партнеры ее отца, президента Казахстана Назарбаева, в свое время отработали такой вопрос, как приобретение виллы в Лугано и, так сказать,
следующим этапом, следующей задачей для обслуживающих интересы бизнес-элит, казахстанских и зарубежных, которые аффилированы к семье Назарбаевых, ставилась задача получения паспорта Динаре Кулебаевой. Где сейчас Динара Кулебаева? Как мы знаем из средств массовой информации, из своего ближнего окружения, она живет в Швейцарии, ведет хорошую, так сказать, качественную жизнь, посещает концерты, ведет очень хорошую, качественную жизнь. Она себе это может позволить, присутствуя с несколькими миллиардами в швейцарском Билайне, самых богатых людей, значит, Швейцарии. И здесь она присутствует, потому что она ведь легализовалась с помощью компании Вилет свое жительство, право на жительство в Швейцарии. А каким образом, какой механизм такой легализации сработал? Механизм легализации следующий. Она, значит, после перехода компании в собственность аффилированных, значит, к ним бизнесменам, с ней был заключен казахстанскими дочерними компаниями, Вилет, контракт как менеджера. Немножко, вот смотрите как. Существуют материнские компании, зарегистрированные, значит, в Швейцарии. Динара, значит, там легализуется как сотрудница, значит, как менеджер этой компании. После чего, значит, казахстанские дочерние компании заключают с ней контракт на оказание услуг. И, значит, это механизм, можно сказать, какой-то легализации средств, потому что она получает достаточно, там отмываются, так сказать, по-моему, если я не ошибаюсь, это в швейцарской прессе тоже подтверждалось, более 100 тысяч франков она получает заработную плату, около этой суммы, от казахстанской дочерней компании. Таким образом, значит, имитируется такая трудовая активность, и, значит, она получает рабочие дни. А потом мы знаем, что по истечению 5 лет жизни и работы, значит, в Швейцарии, у нее появляется право, значит, подать на пермит С. Это уже приравнивается, значит, постоянному месту жительства, а последующее она может претендовать уже на паспорт. То есть правильно я понимаю, что цель в общем, всей этой комбинации в данном случае для Динары Кулебаевой это осесть в Швейцарии и жить там? Здесь присутствуют два фактора. Главное, это, конечно, легализация ее как гражданки Швейцарии. И здесь имитируется трудовая деятельность ее. И второе, это механизм отмывания денег. Потом, понимаете, на основании этих документов она же производит покупку недвижимости. По законодательству Швейцарии покупку недвижимости иностранные граждане не могут запрещена. Это может только, значит, покупку недвижимости в Женеве, допустим, она, значит, смогла произвести только на основании вот этих документов, которые были ей получены благодаря вот этой ее формального присутствия в группе компании «Вилет». После обнародования в швейцарских масс-медиа вот этой информации, и когда были там проведены журналистские расследования, мне стала очевидна вот эта цель. Потому что в свое время в Казахстане была разыграна следующая схема. Ведь на меня оказывалось давление еще и политическое, можно сказать, потому что был шантаж в средствах массовой информации, принадлежащих Тимуру Кулебаеву, а в частности, тогда была подконтрольная ему газета «Время», прошла такая грязная кампания против Виктора Вячеславовича, и где, значит, ставилось ему, так сказать, вину, что я занимаюсь частным бизнесом, и там прям формулировалось, что супруга мэра занимается продажей бриллиантов, и все это подавалось в определенном ключе. И вот под этим давлением, значит, в средствах массовой информации, принадлежащих Тимуру Кулебаеву, потом был прецедент, звонок Нурсултана Назарбаева
Храпунову, где он прямо задавал ему вопрос, что он там делает. И было такое выдавливание, значит, подключен весь ресурс такой семейный. И после чего, значит, была создана ситуация, что, так сказать, или ну просто даже возьмите, заберите, иначе было очевидно, чем это закончится. Вот. И, естественно, когда мне предложили просто смехотворную сумму, то куда было деваться? Естественно, деваться некуда было. Вот. И потом, вот, когда в Швейцарии с покупкой виллы взорвалась швейцарская... Информационная бомба, так скажем, да. Я поняла тоже, для меня тоже стало очевидно, что здесь присутствует, во-первых, три цели даже, можно сказать. Главное, это все-таки обеспечение легализации, то есть легализация Динара Кулебаевой в Швейцарии, это вот место права на жительство. Потом появляется следующая возможность, приобретя вот эти документы на жительство, она приобретает недвижимость. Мало того, что, значит, они приобретают приятный им бизнес, который очень, им, так сказать, все знают, что Тимур Кулебаев очень, так сказать, неравнодушный к таким дорогим аксессуарам, будем так говорить. Плюс это ложится в концепцию развития бизнеса интересов ближнего, значит, аффилированных компаний, которые связаны с семьей. И все это как-то так вот складывается. Естественно, сейчас я думаю, что сложилась полностью сейчас вся картина, и особенно она сложилась после того, как управляющий менеджер казахстанских дочерних компаний Айгуль, она, значит, сделала после вот этого всплеска информации в швейцарских СМИ, она, значит, в казахстанских СМИ, в свою очередь, дала серию интервью, что Динара Кулебаева является активной сотрудницей компании «Виллет». И, оказывается, в мою бытность компании прямо были именно на достаточном уровне. А вот сейчас именно, значит, Динара Кулебаева, значит, благодаря ее стратегии развития, этот бизнес процветает. Но я хочу сказать, что кто знает магазины групп «Виллет», они знают, что это, значит, с нуля созданные лично мной привлекательные бутики. Зарубежные мои партнеры и поставщики уже высоко оценили этот бизнес. И именно вот такой уровень и качество, оно и привлекло внимание семьи Кулебаевых. И плюс, вот скажу, прекрасная, еще раз повторю, прекрасная репутация в Швейцарии, история в Швейцарии, легализация этого бизнеса, легальность этого бизнеса в Швейцарии позволила им вот осуществить вот свои такие глобальные, свою глобальную семейную стратегию. Лила Калибековна, а вот тем не менее, какие возможны варианты развития суда, какие возможны последствия для семьи Динара и Тимура Кулебаевых? Ну, во-первых, я думаю, что, конечно, они все это хорошо структурировали, использовали свою власть, но они, так сказать, здесь что-то в семье так немножко... Они одно не рассчитали. Они не рассчитали, когда организовали кампанию против Храпуновых. Потому что, когда они пытаются представить теперь уже, представить это как борьбу двух семейных кланов, и здесь они опять-таки наступили на грабли, потому что они, конечно, в 2009 и 2010 году предприняли попытки, то есть в 2010 году они предприняли попытки Тимура с Динаром. С Динарой они, значит, посетили здесь, так сказать, ряд юридических, адвокатских компаний и других учреждений, в которых они попытались создать имидж борьбы двух кланов. Из первых уст мы знаем, что Тимур Кулебаев буквально, так сказать, плача и жалуясь на сильных мужских плечах людей, которые, на помощь и поддержку которых он рассчитывал, он делился, так сказать, своим горем, говорил о том, что
клан Аблязовых и Храпуновых преследует их несчастную семью просто по жизни. А у вас есть клан? Интересно. Да, вот. Расскажите нам, пожалуйста, о том, кто входит в этот клан, как он вообще функционирует и так далее. Да, вот здесь я хочу сказать, что вот именно от Тимура Кулебаева пошло вот тиражирование такой формулировки, как «борьба двух кланов». Это, значит, спасая собственную, можно сказать, шкуру, Тимур Кулебаев придумал вот эту такую, ну, я не знаю, кто ему тут подсказал, такой термин «борьба двух кланов». И вот здесь вот я хочу сказать и просто послать такой некий месседж профессиональным политологам, экономистам, аналитикам, что, наверное, следует, и здесь было вот некое упущение, что этими профессионалами не было сформулировано вот именно современными, с использованием современных профессиональных терминов, не дана оценка, значит, по годам, по вехам, по этапам, как оно менялось, политическая, экономическая ситуация в Казахстане в эпоху правления действующего президента Назарбаева. Вот если бы это было дано, и был бы резюмирующий анализ, то было бы очевидно, что в Казахстане еще сформировался один единственный клан, клан семьи Назарбаевых, и внутри клана существуют подкланы. И вот есть подклан Тимура Кулебаева, есть такой, значит, подклан Дариги Назарбаевой, Алии Назарбаевой, Булата Назарбаева, Кайрата Сатыбалды и, возможно, еще кого я сейчас упускаю. И вот вокруг этих дроблений внутриклановых по представителям семьи, есть еще кланы Сары Назарбаевой с ее родственниками, и получается сформировались группы бизнес-элит. И можно сказать, что все представители семьи Назарбаева крышуют тому или иному бизнесу. И вот все это и есть единый клан Назарбаевых. Естественно, за 22 года правления лидера нации этот клан накрыл всю политическую жизнь Казахстана и захватил весь рынок Казахстана. Сейчас его интерес, мы видим, распространяется и за рубежом. Вот. И поэтому, значит, просто если историки посмотрят, они, значит, чисто профессионально докажут, что в Казахстане никогда не мог сформироваться и не существует никакого клана. Есть внутриклановая борьба, есть один клан Назарбаевых всемогущий, которому, так сказать, есть несогласные с этим кланом, есть диссиденты, есть политические жертвы этого клана. Ну, так сказать, есть люди, которые пострадали, значит, жертвы захвата бизнеса, ну, вот, которым, вот я лично, значит, не являюсь представителем никакого клана, просто тут элементарно я выступаю как частный предприниматель, у которого под давлением неоднократно забирался, казалось бы, такой, вы правильно сказали, незначительный бизнес. Но вот так вот получилось, что попадало в сферу интереса этой семьи. Лила Клибековна, вот тем не менее очень интересно такой момент, сознательно или несознательно, но продав эту самую фирму Вилет, вы фактически создали платформу для семьи Кулебаевых в Швейцарии. Вот то, что вы говорите, для легализации в стране. И это факт такой вот. Как вы сейчас оцениваете этот факт, эту историю? Ну да, вот в принципе, да, я, значит, немножко отошла в сторону. Я хочу сказать, в общем-то, сложилась хорошая ситуация для нас и, так сказать, не очень хорошая ситуация для семьи Кулебаевых. Легализовавшись, так сказать, недобросовестно, и это, так сказать, предстоит как раз-таки суду и правосудию Швейцарии установить этот факт. Недобросовестно легализовавшись в Швейцарии, Динара Кулебаева приобретает недвижимость и претендует на гражданство в Швейцарии. Вот. Но так как она здесь легально находится, и здесь находится легально
ее активы, значит, у меня тоже, как человека, легально присутствующего в Швейцарии, появилась возможность предъявить ей исковое требование, чем я и воспользовалась. Значит, потому что, значит, на правосудие в Казахстане, конечно, в это время невозможно рассчитывать. Все знают, что правосудие в Казахстане находится под ручным управлением президента Казахстана Нурсултана Назарбаева. И, естественно, вот здесь вот сейчас сложилась прекрасная ситуация, и я хочу сделать несколько обратиться к гражданам Казахстана, живущим, так сказать, легально за рубежом, что есть хороший прецедент, если вы пострадали аналогично, как и я, и если у вас захватили ваш бизнес, и вы вынуждены были эмигрировать, потому что вы не верите в правосудие в Казахстане, потому что вы понимаете, что ваши права значит, нарушены, и частная собственность ваша значит, отнята семьей Кулебаевых, вы можете поступать, как и я, аналогично. И это является, что прекрасно, что Швейцария, она та страна, которая исторически, значит, во главу всего, это национальная концепция, идея этой страны, она защищает права граждан во всем мире, и она оказывает поддержку жертвам политических преследований. И здесь правосудие такого качества, что вы можете рассчитывать на справедливое решение. И я сегодня тоже нахожусь в таком ожидании, я не хочу, так сказать, не оказывать никакого давления, я просто хочу пройти свой путь, и это моя, значит, попытка рассказать правду и добиться справедливости. И если это у меня получится, то это будет очень хорошая победа, вот именно и хороший пример для тех, кто страдает от политической коррупции, от беззакония, которое, значит, существует в диктаторских странах. И я хочу сказать, что все-таки судебная, правовая и сама система, именно институт адвокатов швейцарский, он просто настолько замечателен, и я думаю, даже он стоит особняком по отношению к Европе, потому что здесь хочу сказать, что не нужно бояться, и нужно идти таким эволюционным путем развития, гражданским, который прошла я, для того, чтобы поверить, что справедливость и правосудие возможно. Я воспользовалась этой возможностью. Хочу привлечь также внимание к тому процессу, который все-таки идет по отношению приватизации государственных средств, это Гостелерадио, и об аресте, который наложен на счет, где в отношении 100 миллионов отмытых денег семьи Назарбаевых от продажи хабара. И если есть пострадавшие, и я думаю, люди, которые, так сказать, хотят справедливости в этом вопросе, мне кажется, они могли бы тоже, особенно так как здесь это сопряжено с большой кровью, с жертвами. И мне кажется, здесь очень важно добиваться также компетентным очевидцам, свидетелям, которые располагают определенными фактами. Мне кажется, здесь тоже надо в первую очередь добиваться справедливого решения, правосудия, потому что за продажу хабара есть жертвы, такие как Алтынбек Сарсембаев, как журналисты, погибшие при странных обстоятельствах. И мне кажется, здесь гражданское общество тоже может консолидироваться и добиваться справедливого решения. Спасибо вам большое за интересное интервью, Лилия Вакылбековна. Я рассчитываю на то, что процесс будет продолжаться, и мы будем внимательно следить за его развитием. Спасибо за внимание.